свое он в сердце пригласил ее, и руку протянул к ее ладошке нежной, до кончиков почувствовал ее тепло. О ней мечтал с той самой минуты, когда при свете дня увидел он ее, и не было тех фраз, о чем уста шептали, лишь в воздухе повисла тишина. Не надо слов, шептало ее сердце, глазами были сказаны слова, и легкой поступью она пойдет навстречу, задержит мимолетный нежный взгляд. И время, что бежало быстротечно, на миг вдруг остановится, склонясь пред чистою небесною душою, в поклоне в вальсе закружась. В его глазах она увидит счастье, любовь, как бесконечный океан, и звезды, что рождаются на небе, и всю вселенную любви. Лишь миг, и время побежало, и медленно пройдет мимо него. Он будет ждать, когда она вернется, и нежным взглядом встретит он ее.